Умай, скрепись, в сражении пал твой средний. Не смог себя для матери сберечь, пока не смог в груди удар последний, держал в руке алмазный меч. Без памяти упала мать седая, не выдержала сердце, а слеза катилась за слезой, не высыхая, ослепли старые глаза. Погибли на войне два милых сына, живут теперь надеждой одной, пусть не вернутся трое воедино, вернется ли младший сын домой. Но что-то голубок не вьется, и ветер приумолк, наверное, стих. Лишь на пушке эхо отдается трубы и топота копыт. Звенят подковы, скачет конь горячий. Пылает сердце матери в огне. Сынок, любимый, самый-самый младший, сидит на гордом скакуне. В его руках победы наши знамя, и золотая на груди медаль. И лес его приветствует ветвями, и пением солнечная даль. Она душой почуяла, узнала, хотя увидеть сына не могла. Сказала: сын мой, зарыдала. Была слеза ее светла. Вернулся, мой последний, мой единый. Нам встретиться с ночью довелось. И льются золотые слезы сына на серебро ее волос. Ну, успокойся, мать, прошли напасти. На сына посмотри, не надо слез. На его клинке победы, счастья и жизнь я родине принес. Два старших брата пали в битве правы. Пути к победе на чертах для нас. Но сделалась их жизнь бессмертной славой, когда настал их светлый час. Я их зарыл в земле весенней талы. Там далеко лежат твои сыны. Но я принес их крови отсвет алый на славном знамени страны. И мать глаза протерлась тягом красным, и зрение к ней вернулось наконец. На младшего взглянула взором ясным, стал сильным соколом птенец. Как вольно птиц на бой благоставляя, я трех детей поет впустила даль. Придите, всех зову вас, как родная, как мать, познавшая печаль. Нет, не вернулись, мы двоих не встретим, без садников их кони ржут в пыли. Ту кровь, что я дала бесстрашным детям, они оставили вдали. Они любовь к отчизне с колыбели сосали вместе с молоком своим. Я соколов пустила, полетели, с одной лишь думой победим. И старый мать приходит к ней с участием, цветы любовь несут у ее жилье. Стремится родина цветущим счастьем от горя исцелить ее. Мы будем вечно прославлять ту женщину, чье имя мать.